Итак, я сама не поверила, но Лилия Павловна на работу не вышла. Она что Контрольная говорит? отменяется. Я смотрю на Катю, такую красивую и такую подлую. Катя, первая девочка в классе, которая на зависть подружкам успела округлиться. Первая сплетница, змея и гадина. Я продолжил царапать ручкой стирати, вводить пики сосен и две крошечные фигурки, летящие между кронами и полной луной. По предплечьям пробежали ордой мурашки, ретиво заскакали за шиворот. Было вроде так просто взмыть к небесам, но что-то злое гнуло до земли. Кто-то в поселке был явно к этому причастен, скрывало нечто ужасное за благочестивой маской. А что ты рисуешь? Да. Я стыдливо прикрыл тетрадь, будто было что-то зазорное в фигурках над лесом. Да ничего, так, дурака валяю. Полина облокотилась на парту. Я уже и забыл, какая она легкая и изящная, словно скрипка. Вот бы она тоже могла прыгать с нами, сняв маску притворной повседневности. Я улыбнулся, представляя, какая юбочка Полины порхает на ветру, как звезды искрятся со всех сторон, и она удивленно спрашивает, не сон ли это. По такому тонкому льду сейчас ходит. Я посмотрел уже немножко 4-й эпизод. А я отвечаю, какая разница? Лицо Полины снова помрачнело. Ужасно еще и то, что Катю мне жалеть сложно. Да. Я правда ищу в себе сострадание, но вспоминаю ее поступки и... А сколько у меня серий этой игры вышло? А я не помню. Полина покачала головой. Я чудовище, да? Глаза отвела. Нет, что ты. Я еще нормально молчу, не комментирую. Нет, подумал я, ты одна из самых красивых девушек, кого я встречал. Да-да, тебе 12. Да я... Но вслух ничего не сказал. Плохо, наверное, Молодец. что исчезновение анкеты расстроило меня больше, чем пропажа одноклассницы. Мог просто сказать. Анкета пропала. Ты потеряла анкету? Да, и кто-то сейчас читает чужие секреты. Да не факт, может просто где-то потерялась. Лес, подумал я, вообразив, как искрученные ветви поддевают страницы и листают их, трогая детский почерк обледенелыми сучками. Очень богатая фантазия у Антона. Надеюсь, ее найдут. Зачем? Я не понял, про Катю она говорит или про тетрадку. Да, кстати, это может быть про Катю. Может быть. Ладно. Хотел уточнить, но увидел, что Полина пристально меня изучает. Что? Ты будто изменился. Конечно. Через такую историю пройти, это кем нужно быть, чтобы не измениться. Я пригладил волосы удивленно. Да, Просто ты не всегда выспался. шалопай. Сегодня ты точно какая-то другая мелодия. Очень древняя, таинственная. Тяжелый рок, давай. Я подумал о флейте, строящейся между косматыми деревьями. Надеюсь, ты никому не рассказал про наш Всё в плюс вчерашний тянет. разговор? Нет, конечно. А с кем он разговаривал, кроме? Как его сестру зовут? Оля? Да. С ней разговаривал, все. По-моему, Что не ты? факт. И с этими зверьми. На них вообще говорят. Она кивнула, словно признаваясь, что полностью мне доверяет. Я не знал, заслуживал ли я такого доверия. Естественно, заслуживал, потому что, да, там личная история. Ее волосы каскадом спадали на плечи и так удивительно пахли, что я взлетал без всяких чар к переливающимся звездам какого-то внутреннего космоса.
Вдруг я уловил на себе пристальный взгляд Бяш, он явно следил за нами. Я снял очки, чтобы не видеть его гадкую ухмылку. А, кстати, да, мы же в жесткой конфронтации. Но перед внутренним взором заблестел Ромкин нож, и мои ладони моментально вспотели. Опять уснул? Да, Полина, добро ты. Расскажи ей, шепнул голос в голове, а там будь что будет. кажется, Ромка на тебя глаз положил. Да и... Мне такую хрень скидывают. Думаешь, я не знаю? Да ты все знаешь. Откуда? От верблюда. Считай, это моя интуиция. Мгм. Только Уже- вот Пятифанов мне безразличен. А, у него Пятифанов у него фамилия, а я и не знал. От радости я осмелел. Мне кажется, ему не хватит мозгов, чтобы завоевать тебя. Тупой как пробка, 2 IQ. Полина пленительно улыбнулась. Хорошо, что у меня есть ты. Уже у тебя? А может, погуляем после уроков? Естественно. Дедушка чувствует себя лучше. Я могу задержаться вечером. Вот все хорошо, но когда ты понимаешь, что это типа 6 класс, мой ответ был равносильно самоубийству. Конечно, давай. Я абсолютно Тогда до всем встречи. Она привстала и снова посмотрела на меня своими пронзительными глазами. Своими. Пробормотала, гадая. Что-то из мусорского? Спасибо. Нет, пожалуй. Ну, а где этот? Да, с 2 IQ. И ушла, а вместо нее в меня вперился. Ни разу такого не слышал. Взглядом Ромкин подручный. Подручный, да, левая рука самого однорукого Джо. Его указательный палец прошелся под кадыком, сообщая: тебе конец. С хрена ли? Прозвенел звонок. Школа. Оставшиеся занятия пролетели незаметно, и я, наконец, покинул школу. Опять пишут. Так. По подшкольной территории юлой носились крошечные смерчи. Зимой, прикинь. Крупными хлопьями падал белый снег. Приятно, кстати. Там обычно температура типа минус... Не сильно, ну, короче, небольшой минус, но при этом... Хотя где они? Они могут не в Центральной Европе, да? Да, хрен знает. Переливались фонари, и их свет словно кристаллизовал. Я не могу читать. Так, сколько времени? Всего лишь 11, но я уже не могу читать. Кристаллизировался на морозе, становясь твердым и остроконечным. Что я здесь делаю? Я читать даже не могу. 9 класс. ОГЭ по русскому скоро, да. Я их причем сдал на хорошо. На 19. Устный русский. Где-то тявкнула собака, заставляя вспомнить бедную Жульку. Согласен. Полина стояла на крыльце, и ветер теребил ее волосы. Я уже отвык от городского шума. Здесь всегда так тихо. В тихом омуте. О, а я мечтаю о какофонии. То есть твоего класса тебе не хватает, да? А чём? О том самом. Моя спутница засмеялась. Какофония — это случайное сочетание звуков. Дедушка учит находить мелодию во всем. Он, наверное, классный. Может быть. Не то слово. Скоро я вас познакомлю. Уже с родителями знакомимся. Классно. Ты меня в гости приглашаешь? Да, на чай. А ты Вино против? переустановить. Давай ответить, противный свист пронесся по двору.
пошли нахрен. Из снегопада материализовались две фигуры, руки в карманах, головы низко опущены. Но типичное быдло. Суровая походка этой парочки сулила мне большие неприятности. А ну руки убрал от нее, живо! Ясно. Просто не уйдем. Полин, ты как? Он тебя не тронул? А чё ты так Мы беспокоишься? все видели, на! Что видели? Видели что? Что ты ее в лес вести собрался, психопат! Как Катьку! Я с Катькой вашим словом не обмылся. Нет, один раз. В первый день. Все. В последний момент успели, на. Ага. Возмущенный голос Полины птицей спорхнул над двором. Да что вы мелите? Так, я не буду нецензурно выражаться. А ты не в курсе? В каком курсе? Корабельном или что? А чё? Как только этот чепушила сюда переехал, сразу народ стал пропадать. Выражайся культурно, пожалуйста. Совпадение, отстань. Ага, я вот сам видел, как он вчера Катю провожать вызвался и в лес уволок. Ты дурак? Вот слушайте, есть, по-моему, 306-я статья УК РФ, заведомо ложная дача показаний. Ну, сейчас он, конечно, показаний не дает, но потом ему светит статья тоже. Я попытался сопротивляться. Врешь! Я эту Катьку терпеть не мог! Факт. А, вот потому ее и грохнул. Не факт. Все сходится, на! Не совсем. Он такой... От такой справедливости я оторопел. Единственным плюсом оказалось то, что актеры из Ромки и Бяши никудышные, играли они на тройку с минусом. Повезло двоечку. тебе, что мы с ментами не икшаемся. Чем мне это повезло? А то бы с радостью тебя маньяка сдали. Сдавайте, еще доказать нужно. Спасибо. Ничего! Ща проведем с ним воспитательную беседу, на! А вот за это вам статья, отстаньте. Держи его! Ага. Ромка двинулся на меня, ухмыляясь. Значит, Катя тебе не нравилась, да? Ну так. Стерва немножко. Конечно, кто еще мог Ну, как ее немножко, порешить? сильно. Половина поселка. Ты, например! Я изумленно посмотрел на Полину. Ромка застыл с поднятыми кулаками. В смысле? В прямом. Катя, при всем уважении, никого не любила. Ну, себя. Думаешь, Рома, она про тебя сплетни не распускала? Естественно, распускала. Что твой отец в тюрьме сидел, что он тебя бьет? О, это ты... Какая интересная компания у девочек, когда она типа не всякую хрень обсуждает. Потом полезно очень. В суде, да. Ромка покраснел и захлопал губами, точно выброшенная на берег рыба. Не буду, громко будет. Полина продолжала звенящим от гнева голосом. Такой же. А ты, Бяша, сам-то где вчера вечером пропадал? Какие эпитеты подобрать? Ну, мастурбация, да? Катя говорила, что ты с приветом стал, как на черный гараж наткнулся. Какой черный гараж? А я напомню, мы там не были. Бяша попятился, а его лицо в норке капюшона стало белым, как у покойника. Может, мне вообще от компьютера отойти? Ну, типа... Она сама прекрасно справляется. Так может, это ты тот психопат, что Катю украл? А музыка? Этого стоило ждать 1,5 года. Нет. Бяша почти срывался на виск. Он повернулся и шаткой походкой побрел к воротам, на ходу мотая головой. Ого, подумал я, как она ловко справилась с Бяшей. Что, один остался? Ромео недоделанный. Рома. Какую еще гнусность выдумаешь, чтобы меня удивить? Разбежавшись, прыгнул со скалы. Рома затравленно сглотнул. Цирк устроить хотел? Сперм. Героем представиться?
Ну не надо прям так, ну все, у него уже травма будет, Только вот не ведут себя так герои. по факту. И актер ты, Рома, липовый. На двоечку. Да этот очкарик! И что? Во всем лучше тебя. Немножко так. Тоже с некоторыми отклонениями, ну ладно. Затем она сделала что-то совсем фантастическое, взяла меня за руку. Пойдем, Антон. Блин, мне как-то стыдно, потому что он вообще молчит, он как... Каблук, блин. Ну а так, если б, да, рядом ее не было, то знаете, что было? Нож в печень. Спасибо, до свидания. Мы прошли мимо онемевшей Маруки. Было даже жаль его, но чего скрывать, я ликовал. Согласен, мне даже не жаль. Он не остановил нас. Стоял и таращился в набирающую силу метель. За воротами я воскликнул, подпрыгнув. Как ты его? Напомню, по-моему, ровно такую же фразу сказала Полина после отпора, как ее, Семен, во втором эпизоде, да, во втором. Фу-фу-фу. Топчик. Полина скромно улыбнулась. Ну, она ж, да. Ну, знаешь, как дедушка говорит, с волками жить, по волчьи выть. Он Ну у да. тебя философ. Краевед был раньше. Он уже давно на пенсии, а в последнее время ему серьезно не здоровится. Ну что ж. Да? Я понимающе кивнул. Тайком я рассматривал Полину. Она казалась драгоценным камнем, чьи грани переливаются, мерцают, неуловимо меняясь. «Что?» – спрашивали невинно ее смеющиеся глаза. «То!» – молча отвечал я. «То!» да. С таким ликованием, потому Ты что... храбрый. Мне нравится. Я не знаю, как я сейчас не засмеялся. Ты храбрый, да. Храбрый? Стоял там, язык проглотив. Опа. Одну секунду. Я просто видел этот момент в другом прохождении. Вот этой второй реплики там, ну, там немножко другая. Прикольно. Но стоял же, не сбежал. А о чем мне бегать? Я до сих пор поражаюсь, как ты нашел в себе смелость послать, а тем более ударить Бабурина. А послал я при тебе-то? Не, ну ты была. Ну типа, рядом или нет, не знаю. Ради тебя я готов на многое. Какой-то странный сейчас голос был. Вот, я же говорю. Изъясняешься словами из романов. Подожди. Там у него тоже была другая реплика. Это, видимо, под конец записывался, да? Типа уже другим диктором. Ради тебя, моя госпожа. Это Полина, да. Полина захихикала. Я надулся притворно, но не сумел удержаться и тоже улыбнулся. Все налаживается. Поселок выглядел покинутым и каким-то усопшим. Ну, 3 улицы, один магазин, да, классно. Покосившийся даже, не знаю, тут есть вообще магазин, хоть что-нибудь есть. Дома, все. Покосившийся штакетник, замусоренные овраги. Этого тоже не было, что? Летом... нет, возможно, было. Я просто... я, по-моему, проглядел этот момент. Летом, наверное, тут зелено и оттого симпатично. Но зимой, под коркой льда, под одеялом снега... Ну, ныленько, да, согласен. Псы лаяли и гремели цепями за заборами, но резко смолкали, когда мы подходили до следующего дома. Представь, что Доходили. призраки цепями звенят. О, я обожаю сказки про призраков. Дедушка часто мне их рассказывает.
Я просто пытаюсь как-то представить, типа, ну... Что-то не складывается. Причем тут зимний день и призраки, да. Она остановилась у небольшого, но уютного дома с заснеженной крышей, положила руку на калитку. Ну, заборчик, конечно, да. А дом хороший. Гляделась в меня, словно хотела залезть в душу. Вот я все вспоминаю дедушку. Говорю, какой он хороший, заботливый. А ему умный. таблетки каждый день пить, и он сегодня Но это забыл. только половина правды. Вот, я В про это. последнее время он немного... Забывает пить таблетки. Она сделала паузу, подбирая формулировку. чудной. Да, пожалуй. Стал таким с годами. Так что Ну, ничему не удивляйся. маразм никого не обходит. Так точно, ничему не удивляться. Уже готовится. Знает, что Иго не сдаст. Вольно! Так точно, да. Мы прошли по расчищенной дорожке к дому. Полина отперла замок. Эх. Длинный коридор был полон теней. Дверь, хлопнув, отрезала нас от шума ветра и остальных уличных звуков. От цепей. Наступила такая тишина, что я услышал, как стучит сердце Полины. Хотелось накрыть его рукой и ощупать биение ладонью линиями жизни. Ты всегда так застываешь? Да, Как будто у тебя в голове стоп-кран нажали. я на звезды смотрю. Как Фантазия питерские. рисует всякие картинки. Звезды Понимаю. в небе, в потолке. Она сняла курточку и повесила на крючок. Раздевайся, разувайся. Это как пионерская фигня, прикольная такая. Я пока в Раздевайся. комнате приберусь. Дедушка Окей. бывает вещи свои оставляет, где попало. Ну да, сама все разбросала. Я быстро. А там просто 3 года не убирались. Так, что там? Такая же, только стальная могла порхать у меня в животе уже в обозримом будущем. А, бабочка. А, вот про бабочку, да. Пропустил, прикинь, реплику. И теперь их непонятно было. Ну, слушай. С такими фактами, как им привели. Ну, он этот нож выкинет, такой, да все, я обиделся, отстаньте. Я в школу ходить больше не буду. Не обижают. Я стащил куртку, расшнуровал ботинки. Тонкий скрип достиг уха. Опа. Опа. В этом зеркале все такое резкое и глубокое, взгляд проваливается. Чё это? Будто не зеркало, а дверной проем, за которым такая же комната с лыжами, липкими на ощупь обоями. Там что лучше? И счетчиком, который к концу месяца почти ничего не накрутилось, словно Полина с дедом вечерами сидят в кромешной темноте. Есть два варианта. Они реально сидят в кромешной темноте, и это очень странно. Второй вариант — скручивают счетчики. Это логично. А еще? Что еще? А? То есть, во-первых, я не прочитал, потому что всего лишь охотничий трофей. А он что, упал? А что он? Там кто-то есть, или это фабричный дефект зеркала, искривляющий дверь? Упало. Подожди. Ну здесь я был. Не понимаю, зачем взрослые такое вешают в доме. Кривые, острые отростки. Я читал в юном натуралисте, что животным не больно, если спиливают уже отвертевшие рога. Это красиво, я считаю. И все равно, это как срезанными ногтями стену заклеить. Тоже что-то роговевшее, когда-то бывшей частью живого организма. Они красиво стали. А эту картину я знаю, Паганини. Тот, который так круто играл на скрипке, что люди решили, будто он продал душу дьяволу.
Портрет нарисовал Николай Фешин. Он был известным художником в России, а после революции уехал в Америку и там тоже прославился. Какие длинные у Паганини пальцы. Ну так пианист. Ой. Пианист. Скрипач, а причем длинные пальцы, ну потому что он и... Мне пофиг. Кто он там такой? Паганини. Душу продал. И взгляд такой пронзительный. Куда он смотрит? Может, и правда продал душу? А Полина, интересно, продала бы? И кому? Дьяволу? Естественно. Нет. Кто это? Лыжи-турист. Папа рассказывал, что в детстве сам делал лыжи и палки, и даже лыжную мазь сам изготавливал из пчелиного воска, канифолий и хвойной смолы. Для здешних суровых зим то, что надо. Но эти лыжи стоит отремонтировать. Скобы крепления совсем истлели, на них какие-то красные пятна. Это просто ржавчина. Ну да, отремонтировать стоит. И еще две, да. Я хотел вернуться. Ого, сколько всякого хлама, как в барахолке старьевщика. Сова. Мишка. Или как на свалке у поселкового кладбища, куда сбрасывают искусственные цветы, щепки сгнивших крестов и грязные ленты с золотистыми словами соболезнований. Почему мне кажется, что это Полина приволок все это с кладбищенской помойки? Там ведь не бывает детских игрушек или бубна, как в книжке про северных шаманов. А где бубен? Я не вижу. О. Извиняюсь. А это, как же оно называется? Ловец снов вроде. Но поймал ловец не сны, а паука-сенокосца. А где? Так где? Чё это? Или это ловец снов? Или что? Я не понимаю. И запашок. Не мудрено, что тут даже среди зимы жужжали мухи. Пахнет топленым салом и сырой землей. Если долго здесь находиться, наверное, можно привыкнуть. Естественно, ко всему. Если встать напротив телефона, кажется, что узор на обоих это внимательные глаза. Может. Отсюда, значит, мне звонит Полина. Стоит тут стоит тут под счетчиком в сумерках среди теней, накручивает на палец шнур, может, включателем балуется, то зажигает свет, то гасит, говорит со мной из темноты. Да и не факт, что... Ну все, подождать. Снимаю обувь, я посмотрела вглубь дома. Может, скручу. Типа. Полумрак маскировал поворот в конце коридора. Что-то двигалось ко мне, волочась на рассохшемся не прочитал правильно. Теперь рассохшимся досками. Крык-крык. Крык-крык. Это дед. Скрип нарастал. Я поймал себя на том, что отступаю к дверям. Полина! Та самая. Из-за угла выкатилось инвалидное кресло, кряжестый старик выплыл из темноты. Ты, должно быть, одноклассник моей Полли? Так точно. Да, Антон Петров. Рукопожатие было на удивление крепким. Очень приятно. Очень. А я Харитон. Харитон Захарович имя из значит Адамикерт. «Щедрый». А твое имя знаешь, что обозначает? Антон рифмуется на... Никогда не Все знают на задумывался. что. От латинского «антео» — тот, кто вступает в бой. Я одобрительно хмыкнул. Оказывается, у моего имени смелые корни. А Полина? А он сам... Полина французского происхождения. Если не ошибаюсь, солнечная. Ну конечно, солнце, манящая Франция, небо над Парижем, все это про Полину. Вы так много знаете об именах. Я каждой своей Эрудированный, да. Полли особенное имя давал.
Кукле? Полина не рассказывала? Я же кукловодом работал при театре. Но вообще краевед. Может, она перепутала, кстати. Кукловод, краевед. Ну, вряд ли она могла перепутать такое, ну, вдруг. Хотя дед рассказывал бы, наверное. А может, у него что-то... Хрен его знает. Потом сторож с сигаретой тлеющей уснул, сам погиб, и театр сгорел до основания. Жалко. Куклы мои сгорели. Жаль. Что-то подумал, что на обложку стоит, да? А про себя подумал, вроде Полина рассказывала, что ее дедушка был краеведом. А Он знаешь прищурился. ли ты, Петров Антон, что в старину у людей два имени было. Настоящее и то, что они называли незнакомцем. Да. Я Рудольф. Пожилой. Считалось, что подлинное имя, попав к нехорошим людям, могло обернуться против человека. В любой непонятной ситуации говорите: я пожилой огурец. Все. По имени насылали хвори и даже смерть. А потом они поняли, что это все бред, и перестали это работать. И Вот тебе и ого! вот тебе и это, и самое то, того, И зверям понял, короче. имена придумывали не просто так. Заяц от литовского «зайсти», прыгун, то есть. А Крот. волк — старославянское «влек», тот, кто таскает. За бочок. Харитон подъехал ближе, скрестил руки на груди. Я задумался, дома ли Полинины родители? Они ни разу не... Она ни разу не говорила о маме, только о дедушке. И о папе тоже, естественно. Скорее всего, грустная история. Чтобы потерять беседу, я спросил. А медведь? Ой, Мне медведя очень грустно, неизвестно. что в Наши сердце предки так пусто. боялись этого зверя, Все что мои предпочли забыть чувства слово, которым его величали. забрал медведь. А я продолжу петь. Оно просто сгинуло из языка. Вместо него осталось более позднее прозвище — «Ведающий медом». Интересно. Нет. Улыбка старика стала шире, а обнажился чистокол металлических коронок. Он поднял руку и поводил ею в воздухе, как граблями, расчесывая пальцами пустоту. Скырлы, скырлы, скырлы. Понятно, шиза. От скрипучего звука я весь сжался. То я медведь на липовой ноге, на березовой клюке. На липовой ноге? То есть, типа, одна нога... А он без ноги, короче, из круга. Все по селам спят, по Быстрее будь. деревням спят. Одна Джонни, три баба пальца. не спит, на моей коже Имеется одна сидит. нога. Угу. Мою шерстку придет, мое мяско жрет. Прямо живым. Если об этом предупреждала Полина, то я не сдержал слова. Не то чтобы я удивился, скорее не на шутку встревожился. От чего? Ну, таблетки пора принимать, ну что тут поделать? По легенде, именно в нашей деревне приключилась эта страшная сказка, как и многие другие. Классная деревня, мне очень нравится. Вот, к примеру. В А я прошлом веке А я ждал. простому люду тяжко пришлось. Денег у них тогда мало было, а еды и того меньше. Точь в точь, как сейчас. 90, ты что поделать? Подались тогда крестьяне разбойничать, тайгу обворовывать. Кто карася ухватит, а кто и гуся.
А главный егерь мало того, что не препятствовал, так еще в первых рядах браконьерствовал. Не, ну это база вообще, в принципе. Самым зажиточным стал на селе. Погреб того и гляди лопнет. И, напомню, еды не было. Егерь на всю округу. Я в лесу хозяин. Типичные мифы. Еды не было. Погреб чуть не лопнул от еды. Угу. Обзавелся он, значит, семьей, слугами, да каким-никаким имением. И на радостях пир закатил горой аж до самой ночи. А как 12 пробило, собаки залаяли. «Идите, — кричит егерь слугам, — собакам кости Меня бросьте». называют Через хозяином Ворота леса. застучали. «Идите, — кричит семье, — гостей прогоните». Угу. Остался Вообще, по-моему, он Киша за на все, столом один. на все системы и, Воротиться не есть спешит. песни. Слышит, Типичный собаки завыли фильм ужасов. и Давайте смолкли. разделимся. И тут со страшной силой в дверь забарабанили. А чё за кипиш? Бах, бах, бах! Я облизал сухие губы и невольно поглядел за плечо старика, про себя умоляя Полину поскорее прийти и прервать этот странный монолог. Но лишь тени копошились за спиной Харитона. Егерь от страха едва живой в погреб помчался. Замком щелк. Вдруг голос из-за двери. «Милый, это я, жена твоя. Отвори, Я чую, ты мне врешь. в жизнь не открою». Голос стал грубее, напористее. Ой. «Изголодалась я, любимый, дай хоть чего-то из закромов». Да, «Уйди, уйди, Христом заклинаю!» — закричал егерь и упал молиться. Тогда голос как гром грянул. «Целиком не выйдешь, хоть кусок мне отрежь». хрена. Фу, какая. Егерь вне себя от ужаса просидел в подвале до первых петухов. А как Нормально. показаться Я до какого класса отважился, сейчас сидеть буду? то нашел своих слуг и родных Мертв. повешенными на собственных кишках вдоль тракта. Глядь, а в имении уже дикие звери хозяйничают. Ну, типичная тима в КС просто. Меня мама позвала. Ща уроки доделаю. Ща я одной левой буду играть, чекайте. Потому что нету тайги границ. Просто Она Dream Team. частично в нашем мире, отчасти там, где ночь никогда не кончается. Знаете, что самое прикольное будет? Я не помню, я включил запись звука с рабочего стола. Отлегло. Егерь пытался, сломя голову, бежать из проклятой деревни, но истинный хозяин леса Нам леса. настиг его в пути. И что Ой, с ним сделал этот короче, ладно, не хозяин важно. леса? Не отвлекайте меня. Да, блин, опять Телеграм. Я ж не такой важный человек. Старик громко расхохотался, склонив голову на бок. Спроси лучше, чего он не сделал. БДСМ пати. Да-да. Глаза старика пригвоздили меня к дверному полотну. Антон, проходи в комнату! Отпустишь? Несколько секунд старик молчал. Потом улыбнулся, как ни в чем не бывало, и откатил коляску. Ну, заболтал я тебя.
Ступай. Спасибо. Я стряхнул оцепенение и засеменил по коридору. Приятно было познакомиться. Очень. И мне, Петров Антон, и мне. Я думаю, я ему понравился. Ну, типа, больше, чем Ром. Я с облегчением проскользнул в комнату Полины. Она была под стать хозяйки милая и аккуратная. То есть она не только скрипачка, но и пианистка. Вот я говорю, типа. Да. Типично. Сразу бросили в глаза огромная коллекция виниловых пластинок и проигрывателей. Стены украшали фотографию в рамках. Ну, фотография. А, вот они фотографии. Проигрыватель. Это что? Или что это? А, это винил, а это... Что это такое? Это похоже на магнитофон. Ну, да, ну похоже. Диванчик. Диванчик. Дедушка тебя не сильно донимал? Нет. Нет, он очень интересный. Интересный, да, все верно. Небось, ты теперь знаешь все о своем имени. Да. Я натянуто засмеялся, поводил взглядом по фотографии. Опа. Подожди. Немного старомодно, но мне нравится. Посмотрим, что у Полины в коллекции. Грамм-пластинки фирмы Мелодия и редкий югославский винил фирмы Юготон. Рахманинов, Свиридов, Арии Верди в исполнении Хиблы Герзамавы. Одна классика. Ни ансамбля песняры, ни группы Секрет. У нее даже музыка на костях есть, записанная электрорекордером поверх рентгеновских снимков. Глаз глядит по фотографии чьих-то ребер и играет скрипач Уистрах. Я хочу себе такое. Пианино Кузбасс. Не пылинки на крышке. Здесь она репетирует. Почитаем, что за произведение в нотной тетради. Гендель. Каприччо соль минор. Похоже на название пиццы, которую едят черепашки-ниндзя. А я и собачий вальс не сыграю. А я... Да, и это я. Плакат Sailor... Ну, понятно. Понятно, анимешница. Тут... Забей, короче. Любой анимешник в семье горе. Девчачий мультик. Трансформы намного лучше. И рисовать их интереснее, особенно в момент перевоплощения, когда одно становится другим. Да, я забыл какое-то время. Хотя если Полина ловит канал 2 на 2, блин, он уже до сих пор существует, по-моему. Хрена себе. И она предложит посмотреть, я не откажусь. Возмездие во имя Луны. А это твои родители? Ну ладно, допустим, я все осмотрел, да. Полина потупилась. Да. Они погибли много лет назад. Ну, грустная история, говорю. О, Даже скипнуть захотел. Ну, я почувствовал себя ослом, ведь мог и догадаться, что Полина сирота. Да, а вдруг просто уехали, может, ну, мне очень жаль. хрен его знает. Спасибо. Дедушка воспитывал меня как родную дочь. Никогда не устану благодарить его. Представляю, каково тебе пришлось. Полина улыбнулась печально, смахнула с лица непослушные локоны. Давай не будем о грустном. Давай. Познакомься с Джоанной. Эти глаза не сулят ничего хорошего. Я наклонился, чтобы получше рассмотреть свернувшуюся у батареи кошку. Привет, Джоанна. Да. Кошка ударила хвостом по ребристой батарее, зашипела, показав клыки. Прости, она не особо дружелюбна. Катя, К такой реакции я привык. когда? Что за имя, Джоанна? Тебе не надоело говорить про имена? Нет. Джоанна из сериала «Элена, ребята». Смотрел? Так, подожди, Элен и ребята. Французский молодежный телесериал, показанный помимо Франции, в Европе и многих странах Восточной Европы в середине 90-х годов.
Не слышу никогда такого. Прикинь. Ну ладно. Я фыркнул. Это для девочек. Точно? Ой, подумаешь, я вот и трансформеров смотрю. Уважение. Да ладно, кто твой любимчик? Ты меня проверяешь? Допустим, Мегатрон. Ага, а говорила, что не любишь плохих парней. Да, но вот ему удалось растопить мое сердечко. Ладно. Она комично схватилась за грудь. Полина села на диван, болтая изящной ножкой, и поправила покрывало. Чем займемся? Вино установим. Ее поза и кривой взгляд как будто загипнотизировали меня. Вдобавок приглушенный свет создавал в комнате особую волнительную атмосферу. В воздухе чувствовался легкий аромат ежевики и чего-то еще более неуловимого и пленительного. Неожиданно мое привычное смущение сменилось каким-то необычным задором. Необычайно, изменяюсь. Хотелось красоваться и хвастаться, в общем, делать что угодно, лишь бы Полина смотрела на меня как можно дольше. Я ощущал себя этаким агентом 007, готовым вот-вот соблазнить роковую красотку одним лишь своим видом. Перекрасьте в черный, это будет киноадаптация от Netflix. Будто подражая герою шпионских фильмов, я скрестил руки на груди и, таинственно улыбаясь, решил опереться о стену. В этот миг я сам себе казался обворожительным, а со стороны таки как дебил. Вот только застыть в изящной позе мне помешало бряцанье клавиш, оказывается, я не заметил открытое пианино и уселся. Какой ты дебил. Ну за что мне такой персонаж? А! Отпрыгнув от испуга и чуть ли не до потолка, я растеряла все свое обаяние. Следом с грохотом захлопнулась крышка инструмента. Тут же со стула просто в каждом предложении сдвинула перепуганная Джоанна. Кошка рванула вверх по шторе, а затем, сдирая когтями стружку обоев, метнулась по стене в укрытие на шифоньере. Хрена себе. Демон. К моим ногам полетели клочки изорванного постера с Sailor Moon, так не кстати оказавшегося на пути испуганного животного. И, судя по взгляду Полины, плакат ей очень нравился. Чё нет? Прости, я не хотел. Ты дебил. Она закрыла глаза, губы ее скривились, а лоб сморщился. Казалось, сейчас Полина начнет кричать или заплачет, но она просто выдохнула и совершенно спокойно сказала. Не беда. Нет такой поломки, которую нельзя починить с помощью изоленты. Синенькой. Ну, в этом случае с помощью скотча. Да. Давай, помогай. О! Понятно, все, ни хрена не понятно. Так, это низ. Это... Так, куда-то. Это угол. О! Так. Это... Тот край. Нет, не подходит. Тик. Одну секунду, сейчас все потеряется. Где-то здесь, короче. Вот. Все. Так, идеально. Хрена себе, через весь прям плакат.
А где еще? Да блин, где-то... Подожди, я не понял. А, может ближе просто? Ща я... Ну дебил, да, согласен. Все нормально. Последний кусочек плаката лег на свое место, и показалось, что вместе с ним в комнате воцарилась утраченная гармония. Это же персонаж из Sailor Moon? Сейлор Юпитер или как там ее? Это... Да нет же, это Сейлор Сатурн. Ну да, большая разница. Ее зовут Хатару. Она воин разрушения, который вместо того, чтобы уничтожить мир, спасла его. Прикольно. Мне она всегда больше всех нравилась. Я не смотрел. Вот. А еще у нее раздвоение личности, представляешь? По крайней мере, было. Джоанна порвала ее на дюжину личностей, не меньше. Я посмотрел на Полину и осторожно спросил. Расскажи, как проходят твои вечера. В тоске. Полина пожала плечами, приняв скучающий вид. Смотрю телевизор или играю дедушке на скрипке. Он планирует сделать из меня Давида Ойстраха. Давид Ойстрах. Один из наиболее известных представителей русской скрипичной школы. Активно выступал в качестве дирижера, завоевав в этой области имя мастера. Умер от сердечного приступа через несколько часов после концерта. И на сцене всегда Кого? умереть он мечтал. Скрипач был такой великий. Не слышал. А ты что же, сама не хочешь играть? Почему? Хочу. Вот да, почему так решил, я не понял. Это мой шанс уехать в город и начать нормальную жизнь. Хорошая цель. Гастролировать по странам, знакомиться с новыми людьми. Вместе со мной. От ее слов я ощутил укол дурацкой ревности. Поиграешь для меня? Конечно. Ты точно этого хочешь? Конечно. Очень. И ты-то не заводись. Хорошо. Только учти, я сегодня не в форме. Потренируйся, ну чё. У меня времени много, мне... Она извлекла скрипку из футляра, лак переливался в свете ламп. Это необычная скрипка. Ее смастерил в 17 веке скрипичных дел мастер Гварнери, а сам Ойстрах дал на ней первый концерт. Ну да, ими тут. Она дорогая? Триллион. Ну, пару миллионов долларов стоит. У меня отвисла челюсть, Полина рассмеялась. Вот ей за вранье, ну 4 можно поставить, потому что ну слишком очевидно, но очень серьезно. Видел бы ты свое лицо. Я шучу. Копейки она стоит. Но все-таки стой. Если бы у меня была скрипка Гварнери, я бы жила в Москве. Ты бы жила все угодно, вообще плевать. А я и не повелся. Да. Конечно, конечно. Ай, шлапай. Полина приняла нужную позу, зажала скрипку между плечом и скулой, поднесла смычок. Фа диез минор. Ничего мне это не говорит. Смычок скользнул по струнам, и музыка наполнила комнату, насытила с собой воздух. Я присел на подоконник, восторгаясь силой мелодии. Как грациозно играла Полина. Смычок буквально летал, разрезая пространство и время. Длинные пальцы перемещались с невероятной скоростью, призрачная улыбка теплилась на губах скрипачки. Казалось, музыка — это таинственный фа диез минор, ветер, ворвавшийся в дом, принесший запах моря и далеких городов. И при его порывах я задыхался от восторга. Мелодия подняла меня до небес, заставив вспомнить ночные прыжки над лесом. Но как и все хорошее, она закончилась слишком быстро. Полина замерла, опустила руку и поклонилась. Качнулся водопад благоухающих волос. Я вскочил, захлопав в ладоши.
Там Браво! кошка стоит. Кто это сочинил? Мгм. Я. Роберт Шуман. А вот кто теперь мой любимый композитор. Бра! Во. Слог «во» стал возгласом изумления, когда что-то яростно взвыло под моей ногой. Джоан! Хренато. Реально демон, ну посмотрите, что это такое, ну... Сейчас здесь пентаграмма появится и... призовет своих собратьев. В порыве восхищения я позабыл про кошку и нечаянно наступил ей на хвост. Тебе ж... Я не успел озвучить слова извинений. Джоанна взвилась по моей ноге и вцепилась в бедро. Сквозь штанины острые когти пронизили кожу. Все, теперь у тебя... Я забыл название болезни. Короче, плевать. Столбняк. Теперь у тебя столбняк, ты умрешь через 2 месяца. Полина кинулась на помощь и шлепнула кошку по загривку. Только кошка. Высоцкий. Анна, гадость какая, брысь! Не ругайся ты. Кошка сиганула на ковер и ретировалась из комнаты, лапой творив дверь. Я морщился, трогая бедро, явно хорошенько расцарапанное. Полина сочувственно приобняла меня. Больно? Нет, Да так, не я сам почувствовал. виноват. Ой, я ей покажу, как бросаться на моих гостей. Да за что? Меня волновала не столько боль, сколько ущерб, нанесенный одежде, мелкие дырочки испещрили штаны. Ну типа, ну я понял, короче, ну ладно. Прикольный эпитет они применили. Мама убьет. Да, мама будет счастлива. Но внимание Полины не опольстило. Мне польстило. Твоя Джанна, дама с характером. А хозяйка? Вы поладите. Если ты не умрешь от потери крови, конечно. Спасибо за... Мне это очень помогло. Она повертелась, осматривая комнату. Где-то тут был йод. Ну не надо, ну пожалуйста. Не обязательно. Ну, мама. Что значит не обязательно? Еще никто не умирал в моей спальне. И я хочу, чтобы так продолжалось впредь. Спасибо. Снимай пока штаны. Классная идея. Я сам, можно? Я обратил себя перед Полиной в одних трусах. Как она, нагнувшись, обрабатывает рану, но образ окатил горячим паром. Без комментариев. Не надо, Полин, ну правда. Не слушая меня, она смочила вату коричневой жидкостью из пахучего флакончика. Вы нюхали йод? Вы любите роз? Пациент, Я на них... я готова. Спускайте. Спасибо. Серьезно, дома промою. Да. Улыбка стерлась с ее красивых губ, вертикальная морщинка рассекла переносицу. В голосе появились капризные нотки. Перестань сопротивляться. Дай я тебе помогу. Она погладила меня значительно ниже раны. Яд, конечно, выше колена не отсасывают, но исключение сделать можно. Я прокомментировал. Бан. Девочкам нельзя отказывать. Особенно в такой ситуации. Полина решительно шагнула вперед и схватилась за упряжку ремня. Я оглянулся, но не тут-то было. Девочка очутилась сзади, а поддела ремень пальцем, попробовала стащить штаны. Ах ты ж... Она захихикала. А? Я крутанулся, и Полина прижалась ко мне, заливаясь смехом. Смешно ей, да. А мне больно. У меня все еще нога болит. Легонько прикусила мою руку, дернул за ремень. И чё? Российская медицина. Хотели рано обработать, получим еще 50.
Отступая, я врезался в диван и упал плашмя на его мягкую поверхность. Полина приземлилась сверху. Волосы накрыли мое лицо, защекотали ноздри. Ты обезоружен. Я ощущал, как вибрирует грудная клетка и смеющаяся Полины. А еще я чувствовал сквозняк голой кожи бедер. Ей таки удалось стянуть с меня штаны, и я лежал под ней частично нагим и сгорал от смущения. Ну, мне сейчас так стыдно. Кто у вас художник? Это потрясающие люди. Полина отстранилась, смех затих. Она сдула прядь волос и взглянула в мои глаза. Уперев кулачок в щеку, прошла задумчивым взглядом по моему лицу. Ты чего? Да ничего. Ничего. Красивый ты. А это все вранье. Скажешь тоже. Согласен, ты такой себе. Честно-честно. Да не надо мне тут заливать. И знаешь, мне кажется, что я все эти годы ждала, когда ты в поселок приедешь. Типичная фраза. Не верь. Мое сердце встукивало бешеный ритм под ребрами в висках по всему телу. Я забыл, что лежу под ней без штанов и трусь голым бедром об ее ногу. Мне хорошо с тобой. Хороший эпизод. И мне. Я встретила человека, который меня понимает. Это дороже скрипки Гварнери. Спасибо. Меня оценили больше, чем $2 миллиона. Я переместил взгляд на ее рот. Вот. Да как-то. Он был так близко, что я видел каждую крошечную морщинку на пересохшей, как и у меня, губах. Дайте водички. Хрена себе. Давайте потянем момент. Да. Полина запустила веки, затрепетали ресницы. Наши губы соприкоснулись. «134-я». Голова закружилась, преувеличивая, что я падаю в пропасть. Каждая клеточка моего тела пела от восторга, словно я пробовал на вкус прекраснейшую музыку, но дегустировал нечто более совершенное, чем мелодия Шумана. И тут я увидел зеркало на дверцах платяного шкафа. Там отражалась приоткрытая дверь внутрь коридора. И там дед с обрезом такой: «Ты чё, внучок, охренел?» Ищи за нами хрену. Старый извращенец. Это мы вырежем, наверное, не факт. Хмурое лицо будто плавало в черных водах темноты, глаза впились в меня глубже и злее, чем кошачьи когти. И улыбается. Рассекреченный старик дал задний ход, отъехал от двери и канул в варево теней. Знаете что? Антон не выйдет из этого дома. Он тут же будет похоронен. Пораженный, я оторвался от Полиных губ, прервал сладкий поцелуй. Полина посмотрела на меня и, непонимающе и разосаленно спросила: В чем дело? «Дедушка твой момент испортил». Я упутался из-под нее, встал, натягивая штаны и с третьего раза застегнул ремень. С третьего раза. Ни в чем. Не волнуйся. Я вспомнил просто. Пообещал маме вернуться к ужину. Вот гнать мне сейчас не надо. Не уходи. Останься. Полин, Согласен. послушай. Молчи. Не уходи, Тош. Голос дрожал, слезы потекли по щекам серебристыми ручками. Это сон, да? Надеюсь. Я оцепенел от неожиданности. Настроение Полины сменилось моментально, так же, как и тема в монологе ее деда.
Не, просто такое было 2 раза, когда, знаешь, вроде все нормально, а потом хрена у тебя. Но здесь... Что это такое? Но дед был старым и чудным. Забери меня. Меня с собой! Ты чего, Полин? Ну перестань. Ты это без знака, да? Я беспокойно склонился к ней. Ну хватит, правда. Все же хорошо. Я здесь с ума сойду! Не знаю, руки на себя наложу! Вот хочется сейчас закончить запись и кое о чем подумать. Подумаю потом. Ладно. Не говори так. Она повалилась на кровать, ладонями покрыла лицо, всхлипы превратились в сдавленное рыдание. Я рассеянно топтался на месте, не зная, что предпринять. Давай сбежим! Завтра же соберем вещи и уедем в город! Ты как зарабатывать собираешься? Собираешься на трассе, да? Нам по Мгм. 12 лет. И что? Ты не продержишься одного дня. Ну окей, Тебе один. нравится жить в хибаре у леса? Да. А мне, думаешь, по нраву гнить, заточенный в 4 стенах? Ты дорасти до 18 лет. И все, и вы и на все 4 стороны. Ее кулачки были по дивану, тело выгибалось. Если ты мужчина, уведи меня из этого места! Да запросто, просто подожди 6 лет. Пора уходить. Чеканный внутренний голос, я не следаю. Да. Ну, я дойду. Слушай, нет, пора. По факту, пора. Это еще нормально. Потому что если остаться, это можно реально человека довести. Прости, тебе надо отдохнуть. Поговорим позже. И типа, нет, не отреагирует. Послать вслед нахрен? Нет. Я вышел в коридор, бурча, возможно, поступил как трус, но я не мог больше выносить ее. Ты охренел? Иди, извинись. Надел куртку, сунул ботинки. Я уселся в темноту, думаю о медведе и людоеде. Плач Полины раздавался за стеной, а на меня надвигалось нечто скрипящее. Коляска старика притормозила в 2 метрах на границе света и мрака. Уходишь? Так быстро? Я могу еще остаться. Я промямлил, шнуруя обувь. Простите, мама будет беспокоиться. Ты знаешь настоящее имя своей матери? Как Петров Антон. А ты что знаешь? Тени клубились, двигаясь за плечами Харитона. Я жаждал покинуть это странное место как можно скорее, а я нет. Нет, простите. Взволнованный, я извинялся направо и налево. Одну секунду. Почему плачет Полина? Что случилось? Да и останьте, короче, потом. Личные переживания, вы проследите за ней. Блеснули железные зубы. Пойдем на кухню. Чай пить будем. Пойдем, Я тортик разрезал. пойдем. Меня ждут. Есть выбор. Подождут и перестанут. Ну, пойдем. Позвони по этому стационарному. Он хныкнул капризно. Наконец, справившись со шнурками, я скочил на ноги. Старик улыбался надсадно. Я повернулся к нему спиной, пальцы сражались с замком. Скерлы! Ты не выйдешь из этого дома.
Мне не позволит уйти, но ее сзади коляской потащит. Скарлы! Дверь отворилась, впустив в душный коридор зимний мороз. Как твое настоящее имя? Я пожилой огурец. До свидания. Уже темно? Блин, Вася, как-то... Это, наверное, ладно, это не тема для записи. Я вылетел на крыльцо, на дорожку, петлящую между домов. Пока я гасил у Полины мрак вороньими крыльями. Вороньими крыльями. Не крыльями, крылами. Объяв поселок. Из-за ветра он оказался живым и мыслящим существом. Слабо горели ворованные в ночь фонари. Я утер лоб. Ну и ну. Что за концерт устроила Полина? Не игру на скрипке. Я посидел. Да, но это... А старик, подгадавший за нами, не понял, что она так отчаянно хотела сбежать. Едва я вспоминал металлические зубы Хритона, как мурашки зарыскивали по моей коже. Опа, здорово. Я встрепенулся и окинул взором улицу. У забора маячил неясный силуэт. Кто здесь? Здорово. Человек шагнул ко мне, встал в кольце фонарного света, душа крутнулась, ухнула в пятки. Да мне уже спамит. Так. Я узнал Ромку. Щеки одноклассника были мокрыми, а глаза покраснели. Чё такое? Что случилось? Он плакал, прячась в темноте. Ну, привет. Привет. Разве я не предупреждал тебя, а? О чем? Да Разве не говорил, что убью, если увижу рядом с ней? мне пофиг. Раздался щелчок, свернул нож бабочка. Хреново, который мне нравится. Обескровленные губы Ромы растянулись в страшной гримасе, зрачки сверкали, словно две монеты. Ром, убери нож. Спокойненько. Думаешь, я псих? Нет, Я покажу тебе, что делают психи. ты не псих, ты просто очень расстроенный человек, все Рома! хорошо. Я отступал, боясь повернуться к нему беззащитными лопатками. Ромка шел на меня, скались. Жалкий ублюдок. Ну, не жалкий. В уголках его рта выступила пена. Возможно, не псих, извиняюсь. Он судорожно вытер лицо рукавом, еще сильнее размазав слезы по щекам. Остекленевшие глаза заволокло туманом ненависти. Железная бабочка начала свое медленное движение вверх, и вдруг, как на ускоренной пленке, нырнула вперед, что Ромка резко качнулся ко мне. Его лицо приобрело цвет воска, а глаза пылали как фосфорные. Я ощутил толчок и опустил взор. А реакция... Блин, я просто... Бабочка была не настоящей. Я только что прочитал, извиняюсь, подожди. Все сильно меняется. То, что я сейчас такой, что за персонаж, я дебил? Нет. Другой вопрос. В прошлый раз она была настоящей. Из магазина приколов. Игрушка, в которой лезвие погружается в рукоять. Затем я понял, что ошибся, что не вижу лезвие, потому что оно погрузилось в мою грудь. Что у нас сейчас внутри. Извиняюсь, реально переобувочная, потому что тут переобувочная в самой игре, в смысле. Хотя не как переобувочная, я всю игру говорю, что у меня дебил какой-то на Антоне.
но не понять то, что у тебя внутри лезвия, это... Сейчас внутри. Между ребер. Холодная. Острая. Как звук, запоздавший за светом, пришла боль. Удивительно, что она не была очень сильной, зато была ужасно неприятной, сосущей и отдавала куда-то в затылок. Я схватил Рому за предплечье. Ключевая ошибка. Он вырвал нож, как в замедленной съемке за лезвием взлетел пунктир алых капель. Кожа на костяном каркасе Ромкиного лица гротескно растянулась, рот распахнулся, между передними зубами натянулись нити слюны. Так понимаю, я наигрался. Я хотел сказать, чтобы он прекратил, но слова застряли в горле. Мир пошатнулся. Я упал на колени. Стало сложно дышать. Словом, воздух в легком превращении в вязкое тесто. Рот наполнился кровью. Нам выплеснулось на снег. Поднял голову ровно и смотрел в эту красную лужицу. Потом я упал в нее лицом. Кровь согрела щеку. Я полежу, и все пройдет. Ничего страшного, зашьют врачи. Он схватил меня сзади и резко перевернул на спину. Я увидел его перекошенное лицо и глаза фанатика. Взяв бабочку обеими руками, зарычав, Ромка обрушил оружие вниз. Боль охватила. Ромка. Боль поглотила разум. Я не мог пошевелиться. Не мог даже зажмуриться, хотя на зрачках осели горячие росинки. Нож смыл вверх. Поразил какой-то пузырь внутри меня. Взмыл. Опустился. 28 ударов ножом. Ты действовал наверняка. Опустился. Взмыл. Он кричал и колол. Кричал и резал. Кровь плескалась в мое лицо и слетала широкими багровыми лентами. В голове словно вспыхнули десятки огоньков, и сразу же начали гаснуть один за другим. Эти области мозга, в которых погибали эти страшные светочки, погружало весь во мрак. Вдруг в рамке размывалась. Я перестал следить за ножом. Я наигрался. Я вас понял. Я поднял взгляд на полузалитому кровью лицо своего убийцы вверх в темнеющее небо. За долю секунды я увидел жизнь, которую не прожил. Миллион упущенных возможностей. Как зритель в пустом кинозале смотрел на экран. Я видел Олю, которая взрослеет, но я не узнаю об этом. Я видел ее детей, которые не подержу на руках. Стареющих родителей. В доме на краю леса. Я видел яркий свет в галереях и выставочных залах, чьи стены не украсят мои картины. Мостовые городов, по которым не прошагаю. 21 век, который настанет не для меня. Москва-Сити, кстати. И просто целую вселенную, состоящую из людей и вещей, навсегда мной утраченных. Ослепительно запылала, то ли в небе, то ли под опускающимися веками. Нож колол и колол, но боль прошла. Тело больше не имело значения. Фильм закончился.
Я растворился в бесконечной темноте. Ты серьезно? Подожди. Мелисса арестовала подростка, зарезавшего сверстника во время ссоры между учениками 6 класса средней школы. Возник конфликт, в результате которого один из учащихся нанес другому более десятка ран выкидным ножом. Мальчишка доставили в больницу, мальчишку, наверное, где он окончательно скончался от потери крови. Школьник, убивший сверстника, во время допроса в милиции признал вину. По факту инцидента заведено уголовное дело по статье 105 УК РФ «Убийство». Также уголовное дело по статье о халатности может оградить директору школы, чей ученик свободно гулял с ножом из-за по воспитательной работе. На месте происшествия работали следователи и криминалисты. Это в смысле? Я раньше времени вышел на первую концовку, получается, да? На самую первую. Самый грустный. Перепроходить? Я не знаю. Как по мне, это хорошая... Как? Это очень плохая концовка, но... Самое время остановиться. Антон Борисович. Самое время это сделать. Смысла в канале никакого нету. Может, это просмотр чуть подсоберет на моей популярности этого. Вернуться. Скорее всего, в основном ми. Да. Мы не узнали тайну хозяина леса. Я знаю, что он есть. Мы больше так и не встретились с Алисой, но я это осознанно выбрал. Наверное, показал всю суровость жизни. Если ты добиваешься цели, будь готов к последствиям. Я не знаю, что будет в других концовках. Могу, в принципе, пройти, но это нужно, наверное, всю игру. Наверное. Там много просто ключевых моментов. Потому что, да, по-моему, втором-третьем эпизоде, не помню конкретно в каком, конфликт с Ромой. Да. Когда можно по-другому немножко действовать в лесу. Игра очень хорошая. Я, наверное, для себя лично буду смотреть другие концовки, там, Куплинов, Хардплей, если будет проходить Хардплей, конечно. Алина Рид там что-то сегодня стрим выложил, не знаю, проходил, выложил. Хрен его знает, может видео. Просто мне уведомление пришло. Я посмотрю. Но эта история останется здесь на канале. Пусть она будет такой. Суровый, но правдивый. Спасибо.